Сегодня с вами Лето Рома. Сегодня покажу, как сделать поставку для Чупа Чупса. Вот такую. Я же поставлю Чупа Чупса, и не падает. Бывает у меня так вот падает. Но там вы можете его улучшить. Сейчас покажу, как сделать своими руками лабиринтик. И вот такую коробочку. для роб... лабиринтиков вот такую коробочку. Ну, вы, наверное, знаете такую штуку, игрушку, то есть лабиринтики. Ну что, приступим. Один, приступим. Один, два, три. Я уже разобрав. Ну, давайте начинаем с писанки для цикарки. Для чего нам понадобится вот такая... 2 на 3. 1 на 4. Плоская. Из пупырышек. Вот такая деталь. Еще вот такая. И вот такая. 2 на 4. Еще одна. 2, 1 на 4. Плоская. Раз Начинаем. Давайте вниз. Берем 2 на 4. 1 на 4. Еще на 1 на 4. Ставим вот так вот. сторонушку ее берем. Берем вот такую деталь. Снизу вставляем от Берем вот такую. Даже на такую. А. Берем вот эту. И сюда. А вот такую берем. Берем сюда. На все, лучик. Берем вот это снимаем. Установляю коло оцяху. Беремо, з'єднуємо таке. Знизу це все. І ось така поставочка для вже для цукерки. Вийшла. Ви можете її там улучшить, але в мене вона щось помаленьку падає. Хоча я ось тут неправильно. А, все, мені треба ці укріпити. Теперь давайте делать для лабиринтика. Нам понадобится коробочка для шариков там, Нам понадобится 4 на 4, 1 на 4, 2 штучки. Вот такие маленькие только тихие Две штучки. Может это вот такие взять. 2 на 4. Вот такие углы очки. Лопочки. Просто добавляем 2 на 4. Берем 1 на 4. Ставим по боках. Вот так вот. Берем вот, такие шторки. Видно, все. Ставим их Да, да, тут таких клопов. Ну, вы можете ще убежить их, чтобы они аж вот так вот до полоне доставали. Можете убежить ще на 2-4, на 24. Вот 2, такого. 2 на 4 берем. Или углы по углах вот так вот. Делаем. И делаем. Вот, тут, вот Вот так. Вот, вот. вот, у нас такая коробочка положила. Получилось, вы этот шарик класты. И вы всякую. И вот, вас не, не выпаду. Ну, приступим теперь к лабиринту. Нам подавится. 8 на 8. 6 на 8. плоские детальки 2х4, 1х6, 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 1х6. 6х6, 2 на 4 1 на 6 1 на 6 еще одна еще одна 1 на 6 5 на 5 6 на 6 на 1 на 4

все вот такие детальки плоские, какие у вас все. Все, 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 все. Прям 4 на 4 и 8, то есть на 8 и 8 на 6. Да. Зерновый вот не вот так вот было, а по ширине. Не вот так вот. Не. не вот так вот, а вот так вот. Вот. Блин, на... 6 на 6. 7. Все. Взедаем тут. И тут. Но тряпа вот тут. Потом, требует взять вот такую. Даже трогаем меньше 1х6. Ставим ее сюда и 1х4 сюда. Вот это от 4 до 4 сюда. Берем 1х4 сюда. И так вот, делаем себе какие-то там преграды. Как вы там захочете я, як было у меня. Я не захочу тут там рубить, А у меня все, как было у Вот так вот. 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 И все. Вот так вот. Вот так вот моя преградка. Прям все эти дарки, Паша, да мы шарик будет икотать у нас. И все заполняем. Так, дальше, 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 дальше. Вот так вот у меня получилось. И теперь все делаем вот тут. Все вот все соединяем. Вот это, вот это, вот так вот. Потом вот так вот. Там как у вас получится все, все сделать. Чтобы вам долго и нудно было, можете перемотать. Або давайте я на паузу поставлю. Раз, два, три. Я вже зробив. У мене вже таке все вийшло і одна лишня була в мене. Отак от. Так Ось от. от такі. Тепер можете показувати друзям, що ви зробили своїми руками вже злягу. очень засела у нее. Примотивная. Может даже вот так вот рвать. Раз. И вот так вот убавлять. Чтобы она была. Вот так. Вот. Маленькая Ну, мы уже сделали вот такие подделочки. Если понравился вам какие с поделочки, поставь лайк, подпишись на канал и всем пока-пока и до завтра.